Поздравляю, дорогая. Момент, которого ты так ждала, наконец настал. Твое терпение, твоя безмолвная вера и даже те слезы, что ты пролила ночью, не испытывая злобы, не были напрасны. Я, Господь, твой Бог, допустил этот момент, потому что у меня есть нечто срочное, нечто драгоценное и вечное, чем я хочу поделиться. Ты здесь не случайно. Ты не случайно наткнулась на это сообщение. Тебя призвали. Тебе называется. Ты был выбран услышать это божественное наставление, потому что дверь открывается, да, сверхъестественная дверь, которая ждала твой голос, твой вера и твое сердце, чтобы соответствовать моему обещанию. Ты стоишь на краю чего-то святого, чувствуешь это? Это давление в груди, этот трепет в душе? Это не тревога, это пробуждение. Это не совпадение, это завет. Тебя пронесли сквозь огонь, через засуху, через утраты, и все же вот ты здесь. Все еще молишься. Все еще надеешься. Все еще веришь. Я вижу тебя. Я всегда видел тебя. Каждый раз, когда ты шептал: «Боже, когда же настанет моя очередь?» Я записывал это. Каждый плач, каждый пост, каждое приношение, которое, казалось, растворялось в тишине, я держал это в своих руках. И вот настал час, когда тишина становится звуком, где промедление становится судьбой, где твоя сломленность становится твоим неотъемлемым правом. Вы в одном шаге от своего чуда, в одном дыхании от своего прорыва, в одном решении от богатства, изобилия, наследства, которое было спрятано, сохранено и оберегаемо только для вас. Но прежде чем вы сможете открыть его, прежде чем дверь распахнется, вы должны понять, ваша история – это не просто история выживания. Это история – цель. И цель никогда не бывает случайной. Цель всегда изысканна. Цель – это огонь, выковывающий королей, тишина, учащая пророков, пустыня, готовящая избавителей. И ты, да ты, являются сосудом, приготовленным для чего-то божественного. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Это не удача. Это не карма. Это не просто жизнь. Не случайно ты потерял то, что сделал. Не случайно люди тебя предали. Не случайно возможности были отложены, двери закрыты, и тебя снова и снова не замечали. Потому что, если бы они сказали «да» слишком рано, ты бы встал на неверную дорогу. Если бы они поддержали тебя до того, как я повелел, ты был бы связан не тем заветом. Я спрятал тебе потому, что я тебя формировал. И замедлил часы потому, что я тебя спасал. И вот время пришло. Вот плоды тяжелые. Вот и жатва настала. Но этот момент нельзя торопить. Ты должен остаться. Ты должен дослушать до самого конца, потому что в этом послании сокрыт ключ. Ключ не из золота, но из славы. Ключ, который откроет не только ваше следующее благословение, но и ваша истинная цель, ваше вечное предназначение. Вы получите не просто деньги, вы получите смысл. Вы найдете не просто богатство, вы найдете, почему ты родился. Позже я открою вам нечто неожиданное, нечто такое, что вдруг сделает любую задержку оправданной. Но не сейчас. Не раньше, чем ваше сердце будет готово. Оставайтесь со мной. Вникайте в каждое слово, каждый знак, каждый божественный шепот, которые прозвучат в этом видео. Потому что в конце я не просто буду говорить «ты». Я буду ими ты. Я буду отправлять ты. Я буду благословить тебя. Но сначала я должен показывать вам то, что было скрыто на самом видном месте.
Так что слушай внимательно, дитя мое, потому что это послание, которое ты родился услышать. Буря заканчивается. Голод закончился. И цель-то, для чего я тебя создал, вот-вот раскроется. Оставайся со мной, потому что то, что грядет дальше, изменит все. Навсегда. Итак, начнем. Ты думал, что тебя забыли. Ты думал, что, раз небеса молчали, я отвернул от тебя лицо. Ты оглянулся и увидел, как другие поднимаются, как перед ними открываются двери, как благословения падают им в руки, словно внезапный дождь, и все же ты ждал. Ты молился в тишине. Ты сеял семена в почву, которая не подавала признаков жизни. Ты молился, пока твое сердце кровоточило в тайне. Ты служил, пока других чествовали. И где-то глубоко внутри тебя зародился шепот, тихий, но резкий. Может быть, Бог прошел мимо меня. Но сегодня я хочу, чтобы ты знала, тебя никогда не забывали. Ни на секунду. Ни на вздох. Мое молчание не было отказом. Мое молчание было стратегией. Моя неподвижность не была отсутствием, это была точность. Даже когда ты ничего не слышал, я работал. Даже когда ты ничего не чувствовал, я что-то создавал. Я устраивал твою судьбу, расчищал путь перед тобой, трогал сердце за кулисами, устранял препятствия, которые могли бы тебя уничтожить, и если бы я позволил им остаться. Я выстраивал звезды, голоса, время и ландшафт, чтобы они соответствовали обещанию, которое я дал твоей жизни. Казалось, что это задержка, но это был замысел. Казалось, что это наказание, но это была подготовка. Потому что тебе нельзя доверить публичную славу, пока ты не переживешь молчание в тайне. И ты, да ты, выжил. Ты выдержал. Ты не проклял меня. Ты не ушел. Ты остался. И эта вера, эта упрямая, плачущая, мучительная вера не осталась незамеченной. Я сохранил каждую слезу, каждое слово, каждую сломанную «Аллилуйя» в моей книге памяти. Ты не принял мое молчание за безразличие, дитя мое. Ты просто был в глубине. В святом месте. В месте, где растут корни. И ты думал, что ничего не происходит, потому что ничего не видно. Но я делаю свою лучшую работу под землей. Где никто не хлопает. Где никто не видит. Где нет почестей, аплодисментов, никакого признания, только послушание. Только доверие. Там я сформировал твой характер. Там я защищал твое масло. Там я зародил твое помазание. Поэтому услышьте меня, когда я говорю это ясно, вас никогда не забывали. Вас укрепляли. Я знаю, что они говорили о тебе. Я знаю, что они предполагали. Я знаю, ты слышал шепот, она промахнулась мимо окна, он никуда не денется, их не зовут. И я видел, как ты молчал. Я видел, как ты выбрал молитву вместо мелочности, молчание вместо клеветы, смирение вместо ненависти. Я видел, как ты оставался добрым, пока они насмехались. И это, дитя мое, было твоим испытанием. Не сама буря, но твой дух внутри нее. И ты прошел. Теперь все меняется. Теперь страница переворачивается. Теперь я выхожу на сцену не для того, чтобы объяснить, а для того, чтобы раскрыть. Не для того, чтобы оправдать тебя перед людьми, а для того, чтобы оправдывать ты моя судьба. То, что я собираюсь сделать в твоей жизни, никто не сможет присвоить себе. Речь не о месте. Речь о раскрытии. Я собираюсь раскрыть, кто ты на. Людьми,
а для того, чтобы оправдывать «ты моя судьба». То, что я собираюсь сделать в твоей жизни, никто не сможет присвоить себе. Речь не о мести. Речь о раскрытии. Я собираюсь раскрыть, кто ты на самом деле. Не раненый, не ждущий. Наваин, избранный, запечатанный, назначенный сосуд божественной милости и священного огня. Позвольте мне спросить вас, возлюбленные, если это слово пронзает ваш дух, если что-то внутри вас раскрывается, словно давно зарытое сокровище, то не медлите. Поставьте лайк этому видео. Покажите миру, что вы согласны с небесами. Что вы воспринимаете этот момент не как совпадение, а как подтверждение. Не каждый лайк – это для меня, это знак Богу, я принимаю это. Я верю в это. Я все еще стою в вере. Потому что, когда вы откликаетесь на откровение, происходит нечто священное. Дело не в алгоритмах, не в числах. Дело в согласии. А согласие привлекает ангелов. Согласие открывает врата. Согласие притягивает благословение из невидимого мира прямо в ваши руки. Так что отметьте этот момент. Отметьте его, поставив лайк. Отметьте его, слушая. Отметьте его, позволив своему сердцу снова открыться. Теперь послушайте меня, потому что я еще не закончил. Если вы думали, что пустыня – это вся ваша история, вы ошибаетесь. Пустыня была вашим классом. Обещание – ваше наследие. И я никогда не позволю вам голодать там, я кормил вас ровно настолько, насколько нужно. Манна на день. Благодать на час. Сила на минуту. Но изобилие грядет. Грядет избыток. Не потому, что вы его заслужили, а потому, что вы доверены меня, когда вы не смогли меня отследить. Помнишь ночи, когда ты взывал к ясности? Когда ты молил о направлении? Когда ты спрашивал: «Господи, чего ты хочешь от меня?» Я хочу, чтобы ты знал, я слышал каждое слово. И пока ты ждал ответа, я строил платформу. Священное место, где твой голос будет услышан, твоя история будет искуплена, а твоя боль обретет новое значение. Я открывал путь не только для твоего прорыва, но и для тех, кто придет после тебя. Ты не просто получатель. Ты дверь. Другие пройдут через твое послушание. Другие будут есть от урожая, который полило твое заступничество. И вот почему война была такой ожесточенной. Вот почему задержки казались такими жестокими. Потому что то, что ты несешь, необычно. Это не обыденно. Это не случайно. Это свято. Это и из поколения в поколение. Это пророчество. Тебя никогда не забывали, потому что я не могу забыть себя. И ты, дорогая, создана по моему образу и подобию. Ты – мое отражение на земле. Мой свет во тьме. Мой голос в тишине. Ты не запоздалая мысль. Ты – зеница моего юка, запечатленная на длани моей. И то, что я начал в тебе, я завершу безупречно. Так подними же голову. Пусть стыд падет. Пусть печаль растает. Пусть сомнения рассыплются, как пыль под твоими ногами. Потому что сейчас я возвращаю годы. Потерянное время. Потерянную энергию. Разрушенные отношения. Разбитую уверенность. Разбитые мечты. Я возвращаю все это, и даже больше. Вдвойне за твои тяготы. Радость за твою скорбь. Хвала твоей тяжестью.
красота за твой пепел. И даже сейчас я посылаю посланников, неожиданных людей, удивительные голоса, божественные назначения. Они придут с ответами, богатством, стратегиями и ключами. Некоторые принесут именно те слова, которыми вы молились несколько месяцев назад. Потому что я помню. Я отвечаю. Я искупаю. И я вознаграждаю. Вера никогда не была бесплодной, она удобряла почву. И теперь, возлюбленные, теперь землеразрывный. Оставайтесь со мной, потому что в ближайшие несколько минут я поделюсь с вами тем, что годами скрывалось в духе. Тайной о вашем предназначении, вашем обеспечении и вашем пути. Но не сейчас. Сначала позвольте вашему духу уловить то, что слышит ваше сердце. Пусть откровение глубоко укоренится. Тебя никогда не забывали. Тебя вписывали в историю славы. И ручка все еще движется. Это послание не от людей. Это не мотивационная речь. Это не развлечение. Это не просто мимолетное мгновение. Я, Господь, Бог твой, посылаю тебе это слово, потому что небеса сейчас целенаправленно касаются твоей жизни. Они проникают в подробности твоей истории, в сокровенные боли, в безмолвные крики, в те тайники твоей души, куда даже ты забыл, как войти. Это не просто послание, это божественное вмешательство. Священное вмешательство. Небесное наставление, приуроченное именно к этому моменту твоего пути. Оно несет направление. Не догадки. Не предположения. Не временный совет. Это послание наполнено сверхъестественным разумом Бога. Оно знает, где вы. Оно знает, что вы потеряли. Оно знает, что все еще преследует вас по ночам и в чем вы боитесь признаться даже себе. Это слово не общее, оно личное. Оно точное. Оно твой. Это восстанавливает. Для вашего тела – да. Для ваших финансов – да. Но еще больше для вашего мира. Для вашего разума. Для тех частей тебя, которые устали, измотаны и едва держатся. Бог видел тихие срывы. Моменты, когда ты почти сдался. И это послание несет в себе силу, способную восстановить то, что было сломано, и оживить то, что было погребено. Он несет в себе цель. Не просто цель, а вечную цель. Такая цель, которая превращает твою боль в силу. Такая цель, которая превращает предательство в прорыв. Такая цель, которая превращает твою историю в урожай. Ты больше не будешь ходить по кругу. Ты больше не будешь задаваться вопросом, зачем ты родился. Ты будешь знать, и знание зажжет ваше сердце. Теперь позвольте мне спросить вас, прямо хирургически, глубоко, сколько еще ночей ты собираешься рыдать перед сном, прежде чем поверишь, что у меня все еще есть план? Сколько еще раз ты будешь повторять голос тех, кто тебя оставил, вместо того, чтобы слушать голос того, кто никак да левый? Как долго вы будете ждать подтверждения от тех, кто даже не видит вашей ценности? Как долго вы будете продолжать строить на руинах того, что было, вместо того, чтобы шагнуть в то, что мог быть? Сколько благословений прошло мимо тебя, не потому, что я лишил тебя их, а потому, что ты не верил, что достоин их получить? Как долго вы будете противиться своему собственному призванию? Как долго вы будете скрывать свои дары, свой голос, свое помазание, потому что боитесь того, что скажут люди? Помнишь, о чем ты когда-то мечтал? О чем молился, прежде чем разочаровался? Где ты похоронил эту мечту? Кто убедил тебя позволить ей умереть?
А что, если я скажу, что еще не слишком поздно? А что, если я скажу, что этот объезд просто божественный? Что, если я скажу тебе, что позволяю некоторым дверям закрываться не для того, чтобы наказать тебя, а чтобы сохранять ты? Что, если деньги, которых вы ждали, не задерживаются, а приходят умножаются? А что, если брак, служение, миссия уже в процессе, но ваша вера – последний ключ, необходимый для того, чтобы их открыть? Что, если все, что вы считали потерянным, возвращается, но с интерес? Вы уже понимаете. Это не просто послание. Это движение. Манифестация. Чудо в действии. Это голос Бога, возвышающийся над шумом страха, неудач и усталости, чтобы призвать вас назад, вернуться к своей судьбе, вернуться к своей власти, вернуться к своему наследию. Я знаю, трудно поверить, когда твое сердце устало. Я знаю, твое доверие подверглось испытанию. Я знаю, ты надеялся раньше, но эта надежда была разбита. Но послушай меня. На этот раз все по-другому. Это не цикл. Это не повторение. Это не повторение твоей прошлой боли. Это откровение новой цели. И это будет реально. Это будет ясно. Это будет славный. Чувствуете, как трепещет ваш дух? Это пробуждение. Это ваш внутренний человек вспоминает, кто вы. Это ваша душа откликается на зов небес, зовущих вас по имени. Потому что вы не забыты. Вы не заброшены. Вы не закончены. И если ты осмелишься поверить в это снова, скажи это. Прошепчи это. Провозгласи это точно. Это для меня. Потому что это не что-то общее. Это не что-то расплывчатое. Это для вас. Поэтому я снова спрашиваю вас, как долго ты будешь сидеть в борьбе за выживание, когда я призвал тебя управлять избыток? Доколе ты будешь питаться крошками, когда я приготовил пир? Как долго ты будешь позволять врагу переписывать твою личность с помощью лжи, когда я уже произнес твое имя в небесных судах? Я назвал тебя благословенным. Я назвал тебя избранным. Я назвал тебя святым. Я назвал тебя исцеленным. Я назвал тебя богатым. Я назвал тебя мой. Но поверите ли вы в это? Ибо проявление зависит не от моей воли, а от твоей .да. Хочешь денег, чуда, замужества, движения? Тогда открой свой дух. Перестань играть в мелочи. Перестань съеживаться, чтобы другим было удобно. Ты необычный. Ты не средний. Ты не создан для фона. Ты – ключ. Ты – дверь. Ты – живое доказательство силы трансформации. Поэтому спросите себя, почему вы все еще ждете знамений, когда я уже дал вам слово? Почему вы все еще сомневаетесь, если я уже много раз это подтверждал? Что еще мне нужно сделать, чтобы убедить вас, что ваше время сейчас? Я возложил свою руку на твою жизнь. Я окружил тебя ангелами. Я защитил тебя от врагов, о существовании которых ты даже не подозревал. И теперь я предлагаю тебе величайшее приглашение, которое ты когда-либо получал, войти в жизнь, которую ей всегда предназначена для вас. Это не просто сообщение. Это дверь. Вы пройдите по нему, потому что то, что я выпущу дальше, не будет ждать колебаний. Это придет быстро. Это придет мощно. Это придет внезапно. И если ваше сердце открыто, если ваш дух готов, вы это получите. Но если ты отвергнешь ее, если ты будешь колебаться из-за страха, если ты снова заставишь молчать свою веру,
Вы можете наблюдать, как кто-то другой идет к тому, что было предназначено вам. И я говорю это не для того, чтобы напугать вас. Я говорю это будить ты. Стряхнуть пыль страха и промедления со своего плаща. Воскресить свою судьбу из пепла разочарований. Потому что твое время не придет. Он здесь. И это сообщение не просто напоминание, это освобождение. Высвобождение мудрости. Высвобождение стратегии. Высвобождение божественных наставлений, которые изменят всю вашу жизнь. Так что же вы будете с этим делать? Что вы будете делать, если голос Божий будет звучать в вашем сердце? Что вы будете делать с призванием, которое отказывается умирать? Потому что если ты осмелишься поверить снова, если вы осмелитесь надеяться, если вы осмелитесь действовать, то, что вас ждет, будет не просто благословением, это будет наследие. И это, дитя мое, обещание. Не от человека, но из небеса сам по себе. Слушайте внимательно и не позволяйте ничему отвлекать вас. Успокойте шум. Обратите свое сердце к небесам. Этот момент не обыден. Это не рутина. Это не очередной голос из толпы. Этот момент священен. Отделен. Избран. Это божественное столкновение, ваше время соприкоснулось с моим временем, и завеса раздвигается. Вы вступили в Кайрос момент не просто хронологическое время, а Богом предопределенное пересечение судьбы и решения. То, что я собираюсь вам открыть, настолько мощно, настолько весомо и наполнено священным огнем, что способно полностью изменить вашу реальность. Но только если вы останетесь. Только если вы прислушаетесь. Только если вы останетесь под тяжестью этого слова достаточно долго, чтобы впитать его свет. Продолжайте слушать. Не пропускайте это мимо ушей. Не воспринимайте это как случайность или совпадение. Не недооценивайте момент. Это не идея, это приглашение. Это не вдохновение, это инструкция. И указания небес всегда срочные. Это небесное назначение. Настоятельный призыв из моего сердца к вашему. Я не просто предлагаю утешение. Я передаю призыв. Я не просто подтверждаю вашу веру, я поручаю вам ваше будущее. Но чтобы принять это, ваша душа должна прийти в согласие. Ваш дух должен согласиться. Ваше сердце должно подписать завет. Позвольте мне прояснить, это момент, когда ваше решение определит ваше направление. Вы не можете молиться о прорыве, игнорируя божественные наставления. Вы не можете умолять открыть дверь, отказываясь взять ключ, который я вам даю. И это послание, это момент, вот ключ. Поэтому я спрашиваю вас сейчас, вступите ли вы в завет? Выдержите ли вы этот процесс? Примете ли вы на себя обязательства, не только эмоциональное, но и духовное, ментальное, практическое? Потому что этот призыв требует ответа. Есть вещи, которые я хочу дать тебе срочно. Богатство – да. Обеспечение – да. Но также ясность, власть, проницательность и самое главное – выравнивание. У вас есть дары, которые не синхронизированы с вашим графиком. У вас есть цель, которая оторвана от вашей осанки. Но теперь я все это привожу в порядок. Я все это возвращаю в строй. Но для этого что-то должно измениться не вне вас, а внутри. Твой да должен стать громче, чем ваше оправдание. Ваш вера должен подняться над своими страхами.
ваше необходимо опережать ваши задержки. Позвольте мне открыть вам тайну. Бывают моменты, когда завеса между небом и землей становится тоньше, настолько тоньше, что откровение прорывается сквозь нее почти нежданно. Это один из таких моментов. И вам доверена эта встреча. Другие пролистывают ее. Другие игнорируют. Но вы остались. Одно это говорит мне кое-что о вас. Что ваш голод превзошел вашу привычку. Что ваш дух готов принять то, что другие слишком рассеяны, чтобы заметить. Но теперь наступает самая важная точка дилеммы. Вы призваны не просто быть благословенными. Вы призваны быть благословением. И это значит, что ты не можешь оставаться нейтральным. Ты не можешь сидеть на заборе. Ты не можешь претендовать на наследство, не приняв наставления. И вот правда, есть кое-что, о чем я тебя попрошу. Это будет нелегко. Это может быть даже неприятно. Но это будет свято. Это будет божественно. Это будет необходимо. Потому что невозможно просить изобилия, цепляясь за мышление, основанное на недостатке. Нельзя просить смысла, питая привычку откладывать дела на потом. Нельзя просить огня небесного, заигрывая с египетскими цепями. И я не буду лгать вам, ваш прорыв потребует перемен. Ваше чудо потребует движения. Ваш урожай потребует послушания. Итак, вот дилемма. Будете ли вы следовать завету, когда эмоции утихнут? Когда музыка стихнет? Когда озноб прекратится? Когда экран погаснет и начнется путешествие? Сохраните ли вы свое сердце открытым, когда придут испытания? Будете ли вы продолжать говорить «Бог со мной», когда ничто не похоже на пророчество? Потому что именно это и есть вера. Не мурашки по коже. Не быстрые решения. А твердое, терпеливое, твердое согласие с небесами, даже в тишине. И все же, вот хорошие новости. Ты делаешь это не один. Я с тобой. Я пойду с тобой в огонь, через потоп и через пустыню. Я пошлю провизию, утешение, знамения и людей. Ты не будешь нуждаться. Ты не потерпишь неудачу. Но ты должен доверять мне больше, чем своему прошлому. Больше, чем своей логике. Больше, чем своей ограниченной памяти о том, кем ты себя считаешь. Потому что я вижу дальше. Я вижу тебя, который небеса помнят тебя, которого я создал в вечности. Тебя, что несет наследие. Тебя, что родит народы и будет говорить с царями. И вот в чем секрет, мало кто его знает, но я открою вам сейчас. Чем сильнее ваша боль, тем выше ваше призвание. Чем глубже ваша изоляция, тем шире ваши возможности. Чем интенсивнее война, тем мощнее оружие я спрятался внутри тебя. Ты – ключ. Божественный ключ для поколения, которое голодает, сломлено и скитается. И именно поэтому с тобой боролись. Именно поэтому твоя жизнь была нелегкой. Враг сражался с тобой не из-за того, кем ты был. Он сражался с тобой из-за того, кем ты хотел бы быть, становиться. Но его время истекло. Потому что теперь ты услышал меня. И как только ты услышишь голос Божий, ты несешь ответственность за откровение. Ты не можешь не знать того, что теперь знает твой дух. Это священный поворот. Сверхъестественный поворот. Ваше прошлое больше не определяет вас. Ваша история больше не заключает вас в тюрьму. Вы вступаете в царство власти, обещаний и положения, которое потрясет основы. Но вы должны оставаться со мной.
Не отступайте. Не отступайте. Следующее, что я открою, объяснит все, но только если вы останетесь достаточно долго, чтобы услышать это. Потому что то, что последует дальше, не только для вашего ободрения, это для вашего оснащения. Слушай, я дам тебе инструкции. Стратегические, конкретные, сверхъестественные. И это будут не предложения. Это будут божественные поручения. Планы царства. Небесные GPS-координаты. И когда ты будешь им следовать, богатство найдет тебя. Благосклонность найдет тебя. Исцеление удивит тебя. И влияние будет преследовать тебя. Но если вы проигнорируете их, если вы вернетесь к пассивности, если вы впадете в сомнение и нерешительность, вы можете отсрочить то, что уже было отправлено. Итак, выбирайте сейчас. Сделайте выбор. Драматический пакт. Скажите в духе: «Боже, я присоединяюсь к Тебе. Что бы Ты ни попросил, я сделаю. Куда бы Ты ни повел, я последую. Что бы Ты ни открыл, я повинуюсь». Потому что это соглашение, это священное «да» откроет то, чего не смогла бы достичь никакая молитва. Твой завет разорвет циклы. Твое послушание перепишет родословные. Твоя самоотдача станет лоном наследия. Это не просто сообщение. Это движение вашей души. Остаться со мной. Следующее слово изменит все. Остановитесь прямо сейчас. Остановитесь на мгновение. Не просто пауза в вашем дне, но священное прерывание. Божественное размышление. Оглянитесь назад не для того, чтобы погревать, а чтобы вспомнить. Вы помните трудности. Долгие ночи смятения, вопросы без ответов, невидимые войны, которые вы вели молча. Вы помните моменты, когда вы хотели сдаться, но не могли. Моменты, когда вы шептали: «Боже, я больше так не могу», и все же, каким-то образом вы сдались. Вы восстали. Вы выстояли. Вы остались, когда уйти было бы легче. Вы продолжали сеять. Вы продолжали молиться. Вы продолжали верить. Ты выжил. Ты не только продвинулся вперед, но и вырос. Каждая буря, которую ты пережил, сформировала тебя. Каждое предательство стало долотом в моей руке. Каждая потеря была плугом, вспахивающим затвердевшую почву твоего сердца. И мы посадили там нечто. Нечто вечное. Нечто, называемое верность. А теперь пришло время собирать урожай. В малом ты был верен, и над многим тебя поставлю. Не потому, что ты был совершен, но потому, что ты был подарок. Потому что ты не позволил своим ранам говорить громче моего слова. Потому что ты доверился мне во тьме, когда не было света, подтверждающего это доверие. Ты держался за мою руку, когда казалось, что все вокруг тебя не имело смысла. И за это, да, за это я вознагражу тебя. Не только духовно, но и ощутимо, публично, могущественно. Я вознагражу тебя так, что люди посмотрят и скажут: воистину Господь был с ними. Да, ты страдал, но ты также повзрослел. Ты обрел корни. Ты обрел мудрость. Ты научился стоять без аплодисментов, ходить без объяснений, любить без признания. Ты открыл, что цель доказывается не легкостью, а терпением. И ты, мой возлюбленный, выдержал. Ты понимаешь, что это значит. Ты прошел испытание. Испытание молчанием.
испытание изоляцией, испытание самообладанием, испытание промедлением. Ты не просто пережил боль. Ты преобразованный нем. Ты стал сосудом, оружием, семенем, готовым прорасти в божественном урожае. Итак, теперь я спрашиваю вас, в какой момент вы почти сдались? Где вы были, когда тяжесть стала невыносимой? Какая именно ложь чуть не лишила вас надежды? Запишите ее. Выскажите комментарий ниже, пусть свидетельство станет лучом света для того, кто все еще в долине. Не скрывайте свою боль, она теперь свята. Не закапывайте свои шрамы, они доказательства воскресения. Каждое сказанное тобой слово становится искрой для чьего-то огня. И помни, твоя боль никогда не была напрасной. Твои испытания никогда не были напрасными. Я использовала их. Я ткала их. Я поливала в тебе то, что не могло расти без давления. Помните, как вас не замечали? Какую работу вы не получили? Какого человека вы ушли? Какую дверь захлопнули без предупреждения? Вы думали, что вас отвергли, но это была защита. Ты думал, что я тебя забираю, но я был сохранение чистоты твоего призвания. Я не отнимал у тебя благословения, я лишь обеспечивал твою готовность нести его. Вы прошли сквозь огонь и не обгорели. Вы прошли через наводнение и не утонули. Вы прошли испытания временем, искушением, усталостью, и вы все еще стоите. Вы сеяли доброту, даже когда сталкивались с жестокостью. Вы оказывали почтение другим, когда никто не оказывал почтения вам. Вы были щедры, когда испытывали нужду. Вы молились, когда вам было больно. Ты был благословен, когда истекал кровью. Вам пришлось ждать, когда другие забежали вперед. И теперь я говорю вам, ваше ожидание не было напрасным, твоя честность проложила путь к твоему наследию. Твое молчание создало убежище для твоей судьбы. Твоя вера властно пригласила меня в твое будущее. Ты повзрослел. Ты больше не молишься о спасении, ты молишься о воздействии. Ты больше не ищешь подтверждения, ты идешь к откровению. Ты больше не гонишься за возвышениями, ты строишь алтари. Вот это, дитя мое, и есть зрелость. Вот чего я ждал в тебе. Вот что делает это твой сезон. И вот начинается жатва. Но прежде чем я изолью это, прежде чем наполню вашу жизнь богатством, благословением, чудом, мне нужно, чтобы вы задумались. Мне нужно, чтобы вы помнить. Потому что память – это семя благодарности. А благодарность готовит сердце к изобилию. Так подумайте, чему научил вас огонь? Что открыло ожидание? Кем вы стали, когда никто не видел? А теперь поделитесь этим. Оставьте комментарий к своему моменту ниже. Назовите бурю. Назовите испытание. Ведь, назвав его, вы вернете его себе. Когда вы свидетельствуете, вы пророчествуете. То, что вы говорите, тронет чью-то душу. То, что вы пережили, становится стратегией выживания для кого-то другого. Вы не одиноки. Целое поколение наблюдает за вами. Люди ждут вашей смелости. Ваши слова могут стать ключом к чьему-то сердцу. Ваша история может стать проповедью, которая так нужна кому-то другому. Так что не утаивайте ее. Расскажи мне, где ты чуть не сломался. Скажи мне, чему ты научился в тишине. Скажи мне, что ты теперь знаешь такого, что мог бы узнать только в пустыне.
Произнесите это. Провозгласите это. Выпустите это на свободу. Потому что это не просто размышление, это воскрешение. И услышь меня ясно, благословение, которое грядет, это не компенсация, а подтверждение. Это подтверждает, что я видел тебя, что я шел с тобой, что я слышал каждый шепот в темноте. И теперь я отвечаю. Вы не просто исцелитесь, вы станете целостными. Вы не просто получите достаточно, вы получите избыток. Вы не просто выживете, вы подниметесь. Это твоя божественная награда. Не конец твоей борьбы, а ее преображение. Твоя боль обратилась в цель. Твоя преданность стала рычагом. А твое терпение раскрыло пророческий дар. Поэтому я еще раз говорю, остановитесь и запомните. Затем комментарий ниже. Расскажите свою историю. Напишите свой алтарь. Поделитесь своим свидетельством. Пусть мир увидит, что рука Божья может сделать с жизнью, которая отказывается сдаваться. И знайте, каждый комментарий, каждое признание, каждое слово правды становится семенем. И я не позволю ни одному семени упасть на землю без награды. Вы идете на жатву. Вы вступаете в наследство. Вы становитесь обещанием. Так что комментируйте сейчас. И приготовьтесь к следующему слову. Потому что следующая глава будет нести инструкции, чтобы поддержать благословение, которое уже действует. В этот священный момент происходит нечто особенное. Вы можете это почувствовать. Это не шум, не шумиха, это святость. Атмосфера вокруг вас меняется, но, более того, ощущается трепет в духовном мире. Как будто завеса поднимается. Как будто то, что когда-то было скрыто, теперь открывается не для суда, а для откровения. Не для того, чтобы тебя пристыдить, а чтобы разблокировать тебя, это момент божественного откровения. Момент теофании, момент, когда Бог являет себя не как идею, а как реальность. Не просто шепотом, а как ветер. Завеса с вашей жизни спадает. Из твоего разума. Из ваших финансов. От вашего предназначения. От вышегозвонок. Вы больше не бродите в тайне. Туман рассеивается. Смятение исчезает. Вы вступаете в ясность, вы вступаете в эпоху великих перемен. Не маленьких, не незаметных, не медленных, а масштабных. Священных. Сверхъестественных. Небеса не просто посещают вас, вы являетесь переставленной. Все выравнивается. Все синхронизируется. Все встает на свои места. И это начинается сейчас. Вы сейчас увидите дверь, откройтесь без усилий с вашей стороны. Вы вот-вот войдете в место, где ваше имя уже было произнесено. В комнаты, где ваша репутация не опережает вас, но ваше помазание делает. Разговоры начнутся без вашего присутствия. Будут заключаться тайные соглашения, которые будут выгодны вам на публике. Будут моменты, которые вы даже не поймете, пока не осознаете, что они были услышанные молитвы. Сыновья и дочери света, слушайте меня. То, что грядет дальше, не случайно. Это не реакция. Это организовано. Упорядочено. Пророчески. То, что вы сейчас увидите, не результат суеты, это результат святость. Потому что ты сказал «да». Потому что ты остался чист. Потому что ты доверился мне. И теперь разблокировка цепи, которые держали тебя. И тряска ворота, которые заблокировали тебя.
и разрывая завес, который задержал вас. Завеса поднимается. Знаки уже появились. Незаметные перемены. Тихие подтверждения. Необычный покой посреди хаоса. Незнакомец, который говорит именно то, о чем ты думал. Писание, которое не перестает повторяться в твоей душе. Это не совпадение. Это сигналы. Индикаторы. Доказательства того, что небеса движутся вокруг тебя. Что часы пробили, Кайры здесь. А после знаков и идут двери. А после дверей идут соединения. А после связей приходят откровения. Он нарастает. Он растет. Он извергается. Вы увидите, все начнут меняться в вашу пользу. Контракты. Возможности. Примирение. Излияние. Даже осколки вашего прошлого начнут обретать форму, подобную пазлу божественного замысла. Ничто не придет слишком поздно. Ничего не пропадет. Ничто не будет пропадать зря. Потому что сейчас я перестраиваю ваш мир. Я призываю ветры со всех 4 сторон. Я обращаюсь к северу, югу, востоку и западу. Освободи то, что принадлежит моему ребенку, и земля откликнется. Небеса покорятся. Твоя судьба быть активированной. Вы почувствовали перемену только что? Это было не просто эмоциональное состояние, это было вечной. Это был я дышал на твое послушание. Это был я чтил твое упорство. Это был я говорил, настало время. Завеса поднимается. И за этим стоит не просто благословение, это план. Не просто переполнение, это заказ. Не только деньги, это значение. Не просто урожай, это наследство. Итак, дитя мое, готовься. Ибо в грядущие дни ты испытаешь то, что не можешь объяснить. Твоя молитвенная жизнь усилится. Твоя проницательность обострится. Твоя благосклонность возрастет. И твои шаги в духе станут громче. Потому что то, что было скрыто, теперь явлено. То, что было задержано, теперь отправлено. То, что было разрушено, теперь отстраивается заново во всей красе. И ты, да ты, сосуд, который я для этого использую. Завеса поднимается. И свет, стоящий за ним, ослепит каждую ложь, в которую вы когда-либо верили о себе. Вы не опоздали. Вы не забыты. Вы не заблудились. Ты именно там, где я тебя и поместил, для такое время, как это. И на этот раз ничего остановит то, что я собираюсь сделать. Будьте готовы. Мне нужно, чтобы ты полагать. Не с заимствованной верой, не с половинчатой надеждой, но со святой убежденностью. Мне нужно, чтобы ты произнес это вслух. Завеса поднимается. Мое чудо близко. Я увижу, что обещал Бог. Произнеси это снова. Произноси это, пока атмосфера вокруг тебя не откликнется. Пока твой дух не воспрянет в согласии. Пока каждая клеточка твоего тела не подчинится моему слову. И я хочу, чтобы вы действовали с верой прямо сейчас. Оставьте комментарий ниже. Да, комментарий ниже. Завеса поднимается. Я принимаю свое чудо. Запишите это. Провозгласите это публично. Не пролистывайте этот момент. Это не просто очередное видео. Это алтарь. Это место встречи. Здесь небеса раздвигаются, и ангелы движутся за вас.
И когда вы это напишете, не останавливаясь на достигнутом, скажите мне, во что вы верите? В чем заключается чудо, о котором вы боретесь? Что вы хотите, чтобы я разблокировал, исцелил, открыл, восстановил? Ваш комментарий – это не просто сообщение, это семя веры, и я вижу каждое семя. Потому что, когда вы комментируете, когда вы заявляете, когда вы говорите в согласии со мной, что-то меняется. Ваши слова несут силу. Ваше согласие открывает тайны в духовном мире. Помните, ничто не будет упущено и ничто не будет потеряно. Повтори это вместе со мной еще раз. Ничего не будет упущено. Ничто не будет потеряно. Ничто не придет слишком поздно. Чувствуете ли вы силу этих слов? Потому что вы больше не говорите от отчаяния. Вы говорите от наследства. Вы не просто надеетесь, вы стоя на завете, и этот завет не может быть нарушен. Это обещание не может быть нарушено. Это благословение не может быть украдено. Ни временем, ни людьми, ни врагом. Вы избраны. Вы отмечены. Вас готовят к чему-то большему, чем вы ожидали. Поэтому я снова спрашиваю вас, во что вы верите? Какое тайное желание ты похоронил под разочарованием? Какую мечту ты запер, потому что боль надежды снова казалась слишком рискованной? Скажи мне. Принеси ее мне. Отложи ее. И посмотри, что я с ней сделаю. Потому что я не просто восстанавливаю, это нечто большее и умножение. Таков закон жатвы. То, что ты отдал с болью, я возвращу с радостью. То, что ты посеял со слезами, я возвращу с ликованием. То, что ты отдал с верой, я возвращу с лихвой. Ты ничего не теряешь, ты скоро приобретешь все. Но вы должны оставаться в равновесии. Враг попытается отвлечь вас. Он попытается нашептать вам сомнения. Он напомнит вам о каждой неудаче, каждой задержке, каждой закрытой двери. Но не оглядывайся назад, завеса поднимается. Смотрите вперед. Держите сердце открытым. Не забывайте свою веру. Это святая земля. И если вы все еще сомневаетесь, что это сообщение действительно для вас, спросите себя, почему вы все еще смотрите? Почему твой дух все еще встревожен? Почему что-то глубоко внутри тебя словно пробуждается? Это я подтверждаю то, что уже говорил тебе. Это твой сезон. Это твой момент. Это твой разблокировка. Оставьте комментарий ниже, я это получаю. Завеса поднимается. Мое чудо здесь. И не прекращайте смотреть. Потому что следующее откровение еще более грандиозно. Грядет нечто большее. Более глубокий секрет. Скрытая истина. Наследие, которое было сохранено именно для этого момента вашей жизни. Ваше имя шепчут в местах, где вы еще не были. Ваше благословение в движении. Ваше богатство перераспределяется. Ваше сердце восстанавливается. Ваша судьба меняется. И я, Господь, Бог твой, еще не перестал говорить. Оставьте комментарий и расскажите мне, что вы провозглашаете сегодня. Какое чудо вы притягиваете в свое настоящее? Какого урожая вы ожидаете? Говори. Пиши. Заявляй. Завеса приподнялась. И ничто уже не будет прежним. Потому что настоящая победа достигается не усилиями. Она достигается резонс. От выравнивания. От воспоминания о том, кто вы есть, не тот, кем мир велел вам быть, не тот,
кем вам нашептывали неудачи, не тот, кем вы, как предполагал страх. Можете стать, а тот, кем вы являетесь, я создал, вы должны быть. Слушайте внимательно, вы не пытаетесь привлечь изобилие. Вы не гонитесь за богатством. Вы не стремитесь заслужить расположение. Вы просто возвращаетесь к чистоте правда вашего замысла. Вы помните, что вы родились из избыток, что ваша ДНК неси чудо, что само ваше дыхание является свидетельством божественного завет. Ты не тот, кто ищет благословения. Ты тот, кто ищет благословения. Вы не ждете, когда откроется дверь, вы сами ключ. Ты не надеешься на знак, ты и есть сигнал, на который откликаются небеса. Ты – живой ответ на чью-то молитву, воплощение вечного Божьего замысла, живое обещание, облеченное в плоть. И все, что тебе сейчас достается, не награда за совершенство, а возвращение к резонансу. Слишком много лет ты верил, что Божье благоволение – это то, за что нужно гнаться, что нужно заслужить, за что нужно бороться. Но сейчас я приподнимаю эту завесу. Я перестраиваю это мышление. Ты не нищий в небесных чертогах. Ты – наследник, ты не чужой у моего престола. Ты восседаешь со мной. Ты не борешься, ты получение. Потому что, когда ты вступаешь в чистоту моей воли, все меняется. Ожидание заканчивается. Начинается жатва. Оглянитесь. Вспомните. Вы страдали. Вы выстояли. Вы выдержали бури, которые должны были вас уничтожить. Вы молились, когда не было ответа. Вы молились, когда были изнурены. Вы стояли, когда у вас не осталось сил. И все это готовило вас к познанию этой истины. Вы уже то, что искали. Вы не находитесь где-то в стороне от изобилия, заглядывая внутрь. Вы судно, через которое течет изобилие. Богатство не вне тебя, оно внутри тебя. Потому что я дал тебе идеи, творчество, видение, стратегию, дары, которые нельзя купить за деньги и которые нельзя подделать с помощью благосклонности. Ты – чудо в движении, семя, которое не умирает, пророчество, которое не угасает, дитя завета, которое не желает быть забытым. И теперь чистота победы внутри вас растет. Она вибрирует в ваших костях. Она призывает все в вашей жизни прийти в порядок. Отношения, финансы, здоровье, возможности. Земля снова слышит ваше имя не как жертвы, а как голос небеса высвобождают тяжесть моей славы на твою жизнь не как награду, а как при подключении. Ты не был создан для того, чтобы гоняться за благосклонностью. Ты был создан для того, чтобы хозяин это. Носить это, как масло. Изливать это, как реки. Носить это, как свет. И теперь я снова спрашиваю вас, вы слышите меня чувствовать этот? Это не эмоции. Это откровение. Вы – джекпот. Ты – чудо. Вы – сигнал, на который реагирует Вселенная. Потому что, когда ты идешь в соответствии со мной, ты становишься магнит для чудес. Ваши слова имеют вес. Ваши молитвы меняют атмосферу. Ваши шаги открывают врата. Потому что вы больше не действуете из-за недостатка. Вы движетесь переполнения. Ты больше не ищешь доказательств своей избранности, знать это сейчас. Вы больше не сомневаетесь, действительно ли обещания, являются доказательства того, что обещание никогда не истекал. Так что дыши глубже. Пусть ложь падет.
Пусть стыд уйдет. Пусть страх растворится. Ты не проклят. Ты не сломлен. Ты не отстал. Ты становится, и это не конец твоей борьбы. Это начало твоего сверхъестественного сезона. Это награда за то, что ты держал меня за руку, когда буря пыталась оторвать ее. Это наследие тех, кто отказался уйти. Это урожай верующих. Вы повзрослели. Вам больше не нужны аплодисменты, чтобы продолжать идти. Вам не нужно одобрение, чтобы оставаться послушным. Вам не нужны знаки, чтобы сдаться. Вы перешли на более глубокий уровень точка доверять. А доверие привлекает расположение быстрее, чем талант. Теперь слушайте внимательно, потому что это очень важно. Двери, которые вот-вот откроются для вас, это не просто обеспечение, это позиционирование. Я помещаю вас в комнаты, на которые вы не претендовали. Я даю вам ключи от ворот, которые вы не строили. Я ставлю вас в общество людей, которым нужно то, что есть только у вас. Это не нетворкинг. Это божественное размещение. Вы вошли в резонанс с чистотой небес. И теперь земля должна ответить. Подготовьтесь. Не для давления, а для власти. Не для паники, а для позиционирования. Не для стремления, а для неподвижности. Потому что все «зачем», как вы думали, вам придется гнаться, теперь начнет преследовать вас. Потому что вы не просто живете в гармонии, вы становитесь в выравнивании. Вы стали фаворитом. Вы стали посланием. Ты стал чудом. И пути назад нет. Поздравляю. Это тот момент, которого вы ждали. Не тот момент, который вы представляли. Не тот момент, который вы планировали. Но тот момент, который рай точка назначен. Момент, когда невидимое наконец становится видимым. Момент, когда то, что вы несли в молчании, становится свидетельством в свете. Вы ждали. Вы верили. Вы держались дольше, чем большинство. И вот время пришло. Чудо, о котором вы молились, плакали, постились, оно здесь. Не придет. Не вдалеке точка здесь. Присутствует. В пределах досягаемости. И услышьте меня еще раз и ясно и с окончательной уверенностью, это послание исходит не от человека. Не от алгоритма. Не от предположения или случайности. Это послание исходит от «мне», твой Создатель. Твой Отец. Твой Бог. Тот, кто написал твое имя в вечности еще до того, как ты был сформирован в утробе матери. Тот, кто видел каждый шаг, каждое падение, каждое семя, каждую бурю и все равно сказал «Да, это мое». Это послание направит туда, где когда-то царила неразбериха. Оно исцелит те внутренние раны, о которых ты никогда не осмеливался говорить. Оно принесет мир в твой разум, цель для вашегодуша и обновленная страсть к вашему духу. Потому что это не просто контент, это завет. Я сказал, что ты был в шаге от своего чуда, и вот ты сделал этот шаг. Ты не просто слушал, ты, полученный и благодаря этому благословение будет иным. Изобилие будет глубже. Чудо будет многослойный. Это коснется всех сфер вашей жизни, финансов, отношений, здоровья, предназначения, будущего. Вы оглянетесь на этот день и скажете: это был поворотный момент. Это была дверь. Это был день, когда завеса приподнялась. А теперь дышите. Примите это слово не просто с чувством, но с ожиданием. Пусть утихнет. Пусть впитается. Пусть изменит то, как вы говорите, как двигаетесь, как верите. Потому что теперь мир – ваша доля.
Не тот хрупкий мир, который предлагает мир, а укорененный, царствующий мир Бога. Мир, который успокаивает бури. Мир, который упорядочивает хаос. Мир, который шагает в неизвестность с власть. И пока вы идете, я даю вам последнее наставление: не держите это в себе. Так же, как это слово коснулось вашей жизни, оно призвано коснуться и других. Оставьте комментарий ниже. Расскажите, какая часть этого послания раскрыла что-то в вас. Поделитесь своим моментом. Расскажите миру о том, что Бог только что сделал в вашем сердце. Запишите это, провозгласите, отметьте. Потому что свидетельство становится семенем для преображения кого-то другого. Теперь вы – носитель благословения, сосуд обетования, сигнал чуда. И если вы еще этого не сделали, подписывайтесь. Не ради количества, не ради кликов, а потому, что следующее послание, следующее откровение, следующая глава этого духовного путешествия уже близко. И вы не может пропускаю. Ты начал процесс. Ты вступил в завет. Ты сказал «да». И я еще не закончил говорить. В следующем видео я покажу вам, как поддерживать, что было выпущено. Как ходить в чуде. Как жить в чистоте изобилия, а не просто вкусить его на мгновение. Ведь какой толк от двери, если ты не знаешь, как жить по другую сторону этого? Так что подписывайтесь. Оставайтесь на связи. Будьте бдительны. Потому что эта история, твоя история, только что началось. Иди теперь с миром. Иди теперь с миром. Власть. Иди теперь во всей тяжести своего наследства. И помни, дитя завета, слово сбылось.